Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Кількість полеглих у війні росіян стрімко наближується до 540 тисяч. Збройні сили працюють, окупанти моляться. Я выбегаю вот с этой иконой вот так, а он вжу, проехал меня, потом разворачивается. Чех ты, что ли? Я говорю, я, садись быстрее. Я, короче, икону под мышку, все на этот кросс. Вжу. Я такой думаю, господи, спасибо. Слава тебе, Господи, наш Царю Небесному, Сестрю Души, Истины, Сокровище Благих и жизнеподателей, приди и вселись нас, и очисти нас всякой скверы, спаси блажи души наши. Спасенные в Сыне Божьем. Я думаю, на этой так. 8 минут знаю тоже. А... а есть Бог? Ну, если честно взять. Давай вначале честно, а потом нечестно. Господь совершая такие удивительные события на фронте, показывает, что правда Божья на нашей стороне. И мы воюем на стороне добра, и на стороне правды. Все четко. Чого і вам желаем. А цей росіянин помолитися не встиг і отримав подарунок від гостинних українців. Такими щохвилини на всіх ділянках фронту збройні сили вітають освободітелі. На допомогу! На помощь! Подожди, братишка, заберем. Ну ты уже в раю. Крематория не надо. Кому-то здесь везет, а кому-то нет. И давай, капец. Цьому повезло. й матір. Сина з війни не дочекалася, дочекалася цеглину. Командир полка сказав. чтобы вы приняли решение либо камень дома остается либо мы его сейчас везем с полковыми вот и отреставрируем сделаем чтобы он не не покрошился не этот самый отреставрируем, отреставрируем да. да. На подібні акції росіяни не зважають, продовжують вербуватися до путінської орди. Вежливо и тактично. Инструкторы мобильного пункта информируют мужчин о контрактной службе, дают листовку и сообщают актуальную информацию по единовременным выплатам. К слову, большинство со всеми предлагаемыми условиями уже знакомы. Лифтах висит объявление. Кандидаты, которые изъявили поступить военную службу по контракту, но не могут доехать, либо же просто находятся не в городе, где-то за городом. Мы предоставляем машину, как бы привозят чтобы было комфортно. А те воеки уже почувствовали все переваги комфорту другой армии світу. В связи с окончанием контракта нас не хотят увольнять, ссылаясь на указ президента номер 647.4, вследствие чего до нас не было доведено при заключении контракта о автоматическом продлении. О Считаем, что закон Российской Федерации были нарушены и не выполнены условия контракта. Не производится выдача формы вещей, выплаты боевых отсутствий Под угрозами заставляют личный состав, у которого закончился личный контракт, выходить на линию боевого столкновения. То есть э, угрожая тем, что переведут штурмовые батальоны. Я понимаю, что я уже до этого момента, скорее всего, не доживу. Учитывая, с какими преступниками военными мне пришлось столкнуться тут. Но выбора нет. Прямо сейчас у меня пытаются еще забрать транспорт, именно командир полка и зам. начальника разведки пытаются присвоить мой личный транспорт. Это раз. Во-вторых, а мне всячески препятствуют а, с ВВК, так как по состоянию здоровья я не могу уже выполнять боевые задачи. После тяжелых контузий, за которые так и не было, оформлена ни одна выплата. У меня киста в мозгу, потерял зрение, практически полностью. Но меня продолжают удерживать здесь, всячески препятствуя тому, чтобы я выехал на лечение. Скалеченный на войне заступник командира российской разведроты хвилюется за свое життя. А скалеченный экс-увязненный найманец радить не сподіватись на допомогу. Государство, я так понимаю, пофигу, потому что я и в Министерство обороны обращался и в военкомат обращался, и военная прокуратура была задействована, но в итоге все безрезультатно. Пока был контракт, меня лечили какое-то время, но потом вытурнули, как щенка. Сказали, поскольку у тебя контракт закончился, и за тебя мы точно платить не будем. Но, то есть, все, давай там, но сам разберешься уже. Хочеш отримати статус інваліда – плати. Порадами ділиться герой Мордору. Як по закону положено? Інвалід, учасник війни, ветеран війни. Пожалуйста, ти пройди все. Ні, палки, колеса, колеса. От деньги заплатиш, пройдеш. А ні, до свидання. Через три місяці тільки пройдеш. Через чотири. Ні, так, к сожалению, везде так і и... и і в несколько машин. Новая еліта Мордору на болотах завзірець с да Я себе Только ты следующий, я тебя отвечаю. Если ты это видео выложишь, да. ну, ты опозоришь 76 дивизию. Вот это это. десант опозорит. У меня просто сандалия сейчас слетела. Понимаешь меня? Дорогие наши ребята, мы передаем вам пламенный привет от всех воспитанников детского сада «Планета детства» города Калтан. Наши ребята очень хотят быть похожими на вас. Вы все до одного наши герои.